Ремонт блока питания с Фарес 200 комби. Вышли из строя разряжающий резистор и стабилитрон Z6. Вот он на плате здесь. Также с ним в паре был поменен Z5 и оптопара. Поскольку полез прозванивать, не разрядив конденсаторы, пробило и микросхемку 3845, транзистор и резисторы по 1 Ом были тоже заменены, их пробило. Вот, собственно, весь и ремонт.